Wednesday morning, all over me. At the end of poverty, writing to be free. Without you, love, we would die young. Without you, love, we would die young. Год назад я понял, что я сделаю предложение, и ты станешь моей женой. Это решение не было спонтанным. К этому меня привело так много вещей, которые я люблю в тебе и в нас. Мне нравится, как мы вместе слушаем музыку. Мне нравится, как мы просыпаемся, надеваем очки и выглядим как два ботаника. Все знают, что мне очень нравится сладкое, и, наверное, это еще одна из причин, почему я выбрал тебя. Ди, я обещаю смеяться с тобой в хорошие моменты и утешать тебя в грусть, как сейчас. Я обещаю принимать важные решения вместе. Я обещаю делать тебе массаж, когда ты приходишь в тренировки, и у тебя ноет мышцы. Я обещаю, если в холодильнике останется последний авокадо, я позволю тебе его съесть. Диана, ты мой самый любимый человек на свете, и я выбираю тебя своей спутницей до конца жизни. Мое сердце твое. Будь моей женой. Игорь, мой любимый, ты всегда говоришь, что судьбы нет, это свобода выбора, и это действительно так. С того самого момента, 7 августа 2016 года, когда ты шел навстречу ко мне, счастливый, мир перестал быть таким, каким он был до. Благодаря тебе я чувствую тебя самой сильной на свете и одновременно самой слабой. Мне не страшно рисковать, действовать, жить, потому что я тебя очень люблю. Ты мой самый лучший друг. Я тебя так сильно люблю и буду любить во множество миллионов раз сильнее наших детей. И обещаю, что когда-нибудь я полюблю также, возможно, чуть-чуть меньше видеоигры. И я обещаю, что если останется самый последний десерт вселенной и во всех других вселенных вселен, и даже если он будет с кокосом, я все равно тебе его отдам. А Игорь поймал подвеску? Нет, это Алекс время ловит. Ой, а мы будем ловить? Конечно. А ты что, ты же не будешь ловить подвеску? А букет ловил? Ты букет уже ловила мой. Ты мой букет уже ловила. Это просто азарт, понимаете, тут как бы. Ну, я так поеду. Да. Passed out too soon. Solitude of long salute
all because of you. Without you, love, we would die young. Сегодня любовь победит зло, ребят. Давайте вместе еще.